Добрый день, друзья! Сегодня на канале Леновед у нас очередная серия ответов на вопросы. Ульяна Баныкина. Кот-британец. На коже стала появляться корка, завиваются усы, сделали прививку, но не помогло. Что это? Помогите. 2 года, вес 2-3 килограмма. Но британец не может весить 2-3 килограмма первые 2 года. Он весит как минимум в 2 раза больше. Тут дистанционно помочь сложно. Напишите, в каком вы городе. Вам нужен дерматолог, вам нужны анализы, мазки отпечатки, все это покрасить и посмотреть. Если вы имеете в виду вакцинацию от лишая, то она слабо помогает при лечении грибковых заболеваний кожи. Элис Хамфри спрашивает, не отправим ли мы все призы одному человеку? К тому же, если вы отправите собачью вещичку кошатнику, а кошачью собачнику, то тоже повод для размышлений. Дитя мороженое, его бабы цветы. Смотри, не перепутай. Ну, вообще, сначала мы планировали действительно отдать все одному человеку. Дальше мы будем думать. Если будет несколько номеров, один и тот же номер, несколько человек, то, может быть, мы как-то там поделим или поощрительный приз. А если у кого-то есть кошка и не нужно будут собачьи предметы, ну, можно будет подарить знакомым. Тоже приятно будет им. Так... Нелла Добрынина спрашивает. Спасибо за видео. Вы говорите, что клетка стоит 3000. А сколько стоит доставка? Хотел заказать клетку, но очень дорогая доставка. Ну вот я уже отвечала, что у нас было несколько товаров. На самом деле не очень дорогая доставка в сравнении там с другими странами. Поэтому это смотря с чем сравнивать. Я думаю, что все равно доставка, да, наверное, не больше 1000 рублей. Вот, и по цене такая клетка стоит там и 5, и 6, и 7, не знаю. Но я такого размера клеток не видела в продаже китайских, поэтому видела в 3 раза меньше, которые стоят порядка 3-4 тысяч. Так, следующий вопрос. Саша Супрун из Украины нас спрашивает. Скажите, мы подобрали кошку на улице, она уже 2 месяца у нас. Начала чихать и заложенный нос. Что можно сделать? Ага. Ну, возможно, у кошки вирусная инфекция. Вообще нужно сходить к доктору. И он посмотрит кошку и увидит какие-то еще признаки, может быть, сделать какой-то анализ и назначит лечение. Противовирусное, иммуностимулирующее, симптоматическое. То есть, если какие-то выделения из глаз, выделения из носа, туда будут капли специальные. И там больные десны туда будут. То есть, зависит от того, какие еще проявления найдет врач. Это вирусная инфекция. И если вы контактируете с какими-то еще людьми, у которыми котята, они могут заразиться от вас. Вы будете переносчиком. Ага, Беатриса и ее питомцы. Здравствуйте, подскажите, на что у лабрадоров аллергии? Ну, бывает, что на все аллергия у лабрадоров. Как правило, на курицу может быть аллергия, может быть на говядину, может быть на атопию, это аллергия на какие-то факторы окружающей среды, полевого клеща, цветения, травы, деревья, соль, которая сыпет улицы. Так... Следующий вопрос. У нас про собачку тут есть, про Милу. Каких примерно размеров она будет, когда вырастет? Варвара Простоквашина. Она будет таких же размеров, примерно каких сейчас и есть, так как ей уже полгода. И собачки у нас растут примерно до максимум 7 месяцев. Поэтому, ну, где-то килограмм 12-13 она будет во взрослом возрасте, размером с Миттельшнауцера. Ага.
Хельга вредная. Расскажите о черных точках на подбородке у кошек акне. Почему образуются, лечатся ли, зависят ли эти точки от корма? Ну, в целом они не зависят от корма, они зависят от деятельности сальных желез. Если это кот, иногда помогает кастрация, как и от проблем с сибарией в области хвоста. Ну, лечится это дело плохо и, в общем, возникает все время опять. Ага. Ася Смайл спрашивает. Здравствуйте, кошка первый раз родила котят, с ними все хорошо, но у мамы проблема. Она ничего не ест уже 4 дня и отказывается кормить котят. Давали ей жаропонижающий, так как была температура. Ну, это уже прошло много времени, я смотрю, нас спрашивали. Конечно, когда такая ситуация возникает, то нужно показывать животное доктору. Во-первых, может быть, не отошел послед, может быть, иногда остается какой-то котенок, может быть, просто воспалительный процесс, поэтому кошка, когда родила и все в порядке, она кушать всегда будет. Звездочка путеводная. Работаю на базе, а там бесхозная стая собак, и у них эпидемия, волочат ноги, постоянно чешется, лезет шерсть, красная кожа. Уже умерло 2 собаки. Грозит ли это чем-то коту? Инфекции собачьи коту не грозят, а вот от того, что они чешутся, может быть. Поэтому кота нужно регулярно обрабатывать раз в 28 дней каплями на холку, которые содержат средства от многих возбудителей. Например, Stronghold, например, Inspector или, например, Vectra 3D, например. Вот такие вот капли на холку. Тогда он будет защищен. R22OH. Вопрос. Собака на пожизненных подкожных уколах. Куда еще, кроме холки, колоть можно? Можно колоть подкожно в область ребер, там ближе к спине, вот, в области лопатки подкожно, в любые места, в принципе. Ага. Людмила Яблочкина. Недавно нашла на улице котенка, на тот момент он был с открытыми глазами. Я начала кормить его молоком, разбавленным кипятком. Подскажите, чем можно прикармливать? Кошек прикармливают заменителем кошачьего молока. До месяца можно прикармливать, а потом берут корм и кормят кормом. Извините, опять телефон. Это были все ответы на вопросы сегодня. Пишите новые вопросы, задавайте. Спасибо, что смотрите канал. До свидания, всего хорошего.